Всем привет! Еще раз а, хочу поделиться а, Словом Божьим по ролику. Сегодня была тема о, о том, что а, все власти, особенно ну, в, в, такие, в древние времена, они искали всякие эликсиры а, и всякие ключи, чтобы стать богами. А, так же само придет, придет Антихрист и люди его примут. Люди его примут, его власть. Сегодня мы, как верующие люди, мы должны принимать власть Иисуса Христа и подчиняться ему, а не подчиняться всяким системам дьявольским и всему остальному. Поэтому такие ролики, они очень отрезвляют сегодня и дают понять вообще полноценно, кому мы служим, за кем идем и что мы делаем.